стоит скоро идите туда вам там помогут и люди внимание которые встали и пошли называются ходячие или зеленые они встанут и пойдут то есть он нас слышит он понимает что мы говорим у него есть силы встать и двигаться скорее всего его организм не получил каких-то серьезных травм и они относятся к первой категории которые выживут без оказания медицинской Но тем не менее, пока что, пока что вот на первые секунды, когда вы туда пришли, да, вот эта категория точно не нуждается в вашей помощи. Они потом могут мигрировать из категории в категорию без разговора. Но ходячие, которые могут встать и пойти в указанном направлении, это не ваша категория, за исключением того, кто сидит с оторванной рукой и держит ее сам. Он будет в категории ходячих, но он будет в категории тяжелых. Почему? Потому что он, у него есть неконтролируемое кровотечение, которое он контролирует пальцевым прижатием. Вот вы ему кладете жгут, да, либо э, эту, как ее называют, либо закрутку, и спокойненько отправляете его в указанном направлении. Это, это не ваше. Вторая категория, какая? Противоположная. Мертвые, правильно? То есть это те, кто уже, которым не помогут. Мы видим, да, пол туловища, нет головы да, либо, либо травмы, которые, ну вы понимаете, что тут все разверстно, ну, вот, он еще в сознании, он еще кричит там, да, зовет о помощи, но ну, вы понимаете, что собрать этот конструктор будет нереально. Ну, вот. То есть это мертвые. Третья категория. Это категория людей, которые еще живы, но погибнут, вне зависимости от того, сколько ресурсов. Да? То есть мертвые это уже кто не придают признаков жизни, ввиду того, что ну, полное, полное разделение тела. И вот эти вот, которые да, мы видим, там, ну, грубо говоря, гипотаз, вот, ампутация, там, всех конечностей, там, еще что-то такое. Вот, скорее всего, и они погибнут. Это тоже не наша категория. К ним мы придем вторым. Вот. И четвертая категория. И четвертая категория – это те, которые выживут э, в случае оказания элементарных вещей, которые мы с вами делали, но которые гарантированно погибнут, если их не сделать. Да? То есть это жизнеспособные. жизнеспособные. Стой, ну. угодно, То есть, вы пришли, увидели пять человек, которые лежат. Да? Один лежит, молчит по запчастям, разорванный. Неинтересно, да? Два человека встали и ушли в указанном направлении за <связанное> горизонт. Неинтересно. А, сколько там осталось у нас, получается? Двое, Двое осталось. Один, из, один лежит, да, под ним растекается уже крови, второй лежит, молчит. С виду вроде как они целые, да, полный комплект. Вот, кому пойдем первому. Может, там, где кровь там, где уже крови растекается. Там, где уже крови растекается. Почему? А потом мы пойдем к тому, кто молчит. У него времени намного больше. Вот такая рассортировка. Очень-очень-очень простая. Вот. Вообще, но это для вас. Вообще, там еще есть по частоте дыхания и частоте сердечных сокращений, но это для парамедиков. Они умеют это считать быстро. Вот. И поэтому там нет. У них на этом, получается, э, ну, в той модели, которую я видел, у него такие бусы из прищепок. Желтая, красная и черная прищепка. Вот. И вот он идет, да, там посмотрел на него зеленый, да, иди вот туда, вот, посмотрел там черную, вот, черную прищепку, чтобы уже другие на него не отвлекались. Желтая прищепка, красная прищепка, все, распределили, вот, и дальше уже работает. Угу.